В неоплатном долгу перед всеми себя, представляя на суд, ожидая звонка, ласку матери черпал, неравно любя, когда нежно к себе привлекала сынка. Простывал я не раз и в ночи тишину, кашель громко ворочал во сне. Каждый раз на себя, принимая вину, подходила с молитвой ко мне. Над картошкою пар в чугуне не остыл, жгучий веник в твоей материнской руке. Тяжкий кашель на печке покажет свой тыл, твоя ласка сквозит в каждой новой строке. Вижу в дальнем иконном углу образ матери, молится вслух. Жизнь под титлою вся по селу замыкает очерченный круг. Где-то дада в году снова встреча, увы, каждый год в торопях на лету. В этой дате и я, моя мама и вы, рассекретим ту дату себе за черту. Смертной чаши угар, остывая, разгладит морщины скорбей. Непридуманных мук, неописанных кар, избежать тороплюсь и скорей. В каждой клеточке тела простуда и тлен, убегающих искр затухания их в крови. Не изгнать, не изжить из артерий и вен. Безуспешно рыдать, ни скорби, ни зови. И заранее с мамой прощаюсь со всеми, дату смерти своей прозревая едва. Только верю, что тело весеннее семя да воскреснет прощенным. Иисусу хвала. Февраль 1986 год. Тюрьма.